Во всем виновато смертельно опасное любопытство. Следственный комитет рассказал о первых результатах проверки по факту взрыва гранаты в Колпино. Возбуждено уголовное дело по статье «Убийство общеопасным способом». Напомню, накануне в результате подрыва боеприпаса погиб мужчина. Его 19-летний сын попал в больницу. По версии следствия, события развивались рано утром в квартире в многоэтажке на бульваре Трудящихся. Отец и сын выпивали и решили проверить, настоящая ли граната лежит у них дома. Оказалось, вполне. Добыт снаряд был, скорее всего, во время раскопок. Другие квартиры, как показал осмотр, в результате взрыва не пострадали. Более того, соседи вообще не сразу заметили, что в доме что-то случилось.